Всем привет, с вами я, Галён или просто Саша. И сегодня я явился здесь не просто так, а для того, чтобы поздравить вас с Новым годом. Да, и пусть я немножко опоздал, но в любом случае это лучше, чем если бы я ничего не сделал в столь назначенную дату. Ну что же, а я не буду томить, и мы начнем. В прошлом году было много хороших и не очень моментов. Были удачные и не очень мемы. Но самое главное, что тот год дарил нам то, за что мы можем уже теплом вспоминать его. Но что же будет в этом году? Как бы мы ни хотели, преждевременно мы это не узнаем. Но все мы надеемся на лучшее. Ну а я в новом 2025 году хочу пожелать вам добра, позитива и счастья. И я верю в то, что все наши хорошие пожелания обязательно сбудутся. Новым годом!